Край мой Иристон, моя Осетия. Твою историю пишут твои дети, твоя вечная молодость. Откуда ты, молодость? Я отовсюду. Кем будешь ты миру? Днем завтрашним буду. Бескрайними степями, синими лесами гнались горцы за своим счастьем. Долго длилась эта погоня, но вот оставалось всего несколько ударов копыт, чтобы ухватиться за его шелковую гриву. Да только прыгнул белый скакун счастья в тесное ущелье, взлетел на снежные вершины и растаял на вечном снегу. Давно это было. Осетинцы — самое бедное племя на Кавказе, писал в 1828 году Пушкин. Жили большими семьями в тесных каменных гнездах, на себе носили землю для полей, чтобы вырастить горький чурек нужды. Тяжелая изнурительная работа — удел женщин. Мужчины уходили один за другим в поисках счастья на рудники Содона и Мизура, на фабрики и заводы Владикавказа, уезжали в отчаянии за океан, чтобы уже никогда не вернуться на родину. Родной край, много в тебе солнца и голубого неба, много щедрости в твоей природе и много богатств в твоих недрах. Да только скупым и суровым был ты к людям, и все же они любили тебя, те, кто жил здесь до нас, защищали, надеялись и белыми могильными камнями ложились на эту землю, завещая детям мужество и отвагу и оставляя нужду и надежду. Каменные межи, каменные башни, каменные соты полей строили из камня и жили на камнях. Здесь, в этих тесных саклях, рождались легенды, где история предков, затуманенная временем, как воспоминание далекого детства, превращалась в красивую сказку о могучих богатырях, справедливых и веселых нартах.
Всего 4 ущелья. 4 тесных речных коридора оставила история потомкам некогда могучих и воинственных алан. Поражение от гуннов, татаро-монголы, кровавые походы Тимура истребили и выгнали народ алан из жилищ своих. Тогда-то и возникли эти заоблачные города мертвых. Четыре ущелья, 4 земные морщины стали спасением уцелевших. Здесь они будут жить 6 долгих и черных веков, получат имя осетины. И только революция, Ленин, его партия откроют выход на равнину и возвратят народу его будущее. План ГЛРО – это развернутая программа хозяйственного строительства, показывающая, как перевести Россию на настоящую хозяйственную базу, необходимую для коммунизма. Ульянов, Ленин. Объявите горцам, что на ближайшем заседании Совнаркома будет проведена денежная помощь пострадавшим. А пока разрешено выдать в счет будущих ассигнований 200 миллионов рублей. Председатель Совнаркома Ленин. Ленин. Революция. Советы, колхоз. Эти вчера еще неизвестные осетину слова стали сегодня делом всей его жизни. В день десятилетия своей автономии радостно встречала Осетия всесоюзного старосту Калинина. Здесь, в горной теснине Кабани, строила молодая республика Советов свою первую высоконапорную гидроэлектростанцию. Гизельдон ГЭС. Энергия турбин вдохнула новую жизнь в старую промышленность Владикавказа. Ветхий свинцово-цинковый заводик бельгийских акционеров преобразился в предприятие с новейшей технологией электроцинк.
бывший печевой Беслан Каурбекович Аликов, его сын Александр Аликов, главный инженер. 2 поколения – живая история завода. Отец начинал здесь, когда главными механизмами были лопата и лошадь, а ушел на пенсию при 3-м рождении завода. 30 лет отдал он металлургии. Еще работают его друзья, ученики, их дети. Когда отец входит в электролитный цех, он улыбкой скрывает волнение. Это последняя ручная операция, все, что осталось от завода его молодости. Для металлургов преемственность профессии – традиция. После института пришел и я, начав по совету отца с рабочего. Нас здесь много, выпускников Северокавказского горно-металлургического института. В содружестве с учеными разработаны у нас и внедрены комплексная переработка сырья, обжиг в кипящем слое, новая технологическая схема получения серной кислоты. Ею всерьез заинтересовались фирмы Англии, Франции, ФРГ. Не только цветные, но и редкие металлы, кадмий и индий самых высоких марок отправляем мы по нашей стране и за рубеж. В болгарском городе Кирджали металлурги Осетии помогли строить свинцово-цинковый комбинат. В первых плавках и закалилась дружба наших народов. Болгары частые гости нашей республики. А эти парни и девушки решили увидеть всю Осетию сразу. Совместное восхождение на Казбек. Покорена одна из высочайших вершин Кавказа. Но какие бы победы мы ни одерживали, каких бы высот ни достигали, главная завоеванная нами вершина — дружба и братство народов.
Твое имя над горами Кавказа. Свет, зажженный тобой в горных ущельях. От первой лампочки Ильича до республики сплошной электрификации. Гизельдон Гиас, разбежались твои голенастые внуки по всей Осетии, разнося людям песню, энергию горных рек. Беря в руки звонкий глиняный кувшин, горец восхищенно цокал. Разглядывая тонкую чеканку кинжала, почтительно молчал. Но, входя в только что отстроенный дом, всегда снимал шапку, потому что ни у одного народа на земле не было более уважаемой профессии, нежели строитель. Софрон Кумсиев. Целый город построил он своими руками. Много лет счастья тебе, Софрон. Первое сентября. Самый праздничный праздник. Праздник и детей, и взрослых. Тех, кто идет в первый класс, и тех, кто строил для них школьные здания. Каждый год открываем мы новые школы. А всего 70 лет тому назад Костахи Тагуров писал: в Осетии школьные здания похожи скорее на хлев, чем на просветительское учреждение. Вероника Дударова, наша землячка. Велика ее популярность. Выступления Дударовой с нетерпением ждут многие любители музыки.
хотела Осетии пожелать много солнца, чтобы было больше солнца и меньше туч. Я хотела пожелать много счастья, и чтобы как можно меньше было грусти и печали, которая, может быть, нужна в небольшом количестве для того, чтобы ярче ощутить счастье. Сегодня вечером ее будут слушать в Сочи, завтра на Кубе. Но где бы и что бы ни исполняла Вероника Борисовна, лучшая ее песня о родной земле. Чем дальше отделяет нас время от дней революции, тем все больше и больше мы хотим знать о людях, свершивших ее. Они — легенда наших дней. Уголык Етиев — один из них. Он знал Орджоникидзе и Кирова. Он был товарищем по борьбе кирменистам, о которых Киров писал. После февральской революции в Осетии возникла политическая партия Кермен, названием которой послужило имя осетинского легендарного героя, всю жизнь боровшегося со своими помещиками. Влияние партии Кермен огромно. В своей программе эта партия почти ни в чем не расходится с большевиками. Орджоникидзе Ленину. 11-й армии нет. Нет снарядов и патронов. Владимир Ильич, сообщая вам об этом, будьте уверены, что мы все погибнем в неравном бою, но чести своей партии не опозорим бегством. Владикавказ, январь 1919. В этой могиле лежит 17 тысяч верных бойцов революции. Здесь, осенью 42-го, в неравном бою с фашистами погибли геройские моряки-каспийцы. Они стояли насмерть, и враг не прошел в горы Осетии. Вслед за именами героев революции мы чтим их имена. Землю, на которой они погибли, передаем как святыню.
И только она все ждет. Велико горе матери, потерявшей сына. У Хангуаши Калаговой их было 5. Всех 5 забрала война. Более 500 сыновей и дочерей не дождалось с фронта только одно маленькое осетинское селение Кадгарон. И так в каждом селе, в каждом городе. Своей жизнью защищали тебя, мой край, русские и украинские парни, белорусы, грузины, армяне. Твои сыны, Осетия, сражались на берегах Волги и у стен Москвы. Их имена носят многие улицы городов и сел Белоруссии, Украины, России. Мирное утро, мирные будни, но из них незаметно складывается история наших побед и свершений. Далеко твои дети, но с каждой зарею ты встаешь и глядишь, и как будто бы ждешь. Далеко, мои дети, но покуда с землею каждый раз будет утром встречаться заря, в новый день провожать буду вас, как героев, все мои сыновья, все мои сыновья. Государственный университет. Один из самых молодых в стране. Разве не об этом мечтал Костахи Тагуров, чьим именем он назван? Сегодня в Осетии на каждую 1000 жителей и специалистов с высшим образованием и студентов в 3-4 раза больше, чем в Англии, Франции и ФРГ.
Гигантскими орлами парят в небе планеры. И внимательнее всех наблюдает с земли за их полетом седой человек. В этом небе он был сбит в 42-м, замучен фашистами и похоронен. Чужая мать воскресила его, вновь дала крылья, и он бил врагов до самого дня победы. Владимир Зангиев. Это имя знает вся Осетия. Где ты родился, орел? В горном ущелье. Куда летишь ты, орел? В звездное небо. Кантемировы, Тугановы, Нугзаровы, Кочевы. Целое созвездие осетинских наездников. Алибек Кантемиров. Арены многих стран мира, зрители многих городов нашей страны рукоплескали ему. С каждым днем все больше гостей встречает Осетия. В этом есть и его заслуга. Многие приезжают в мой край, чтобы своими глазами увидеть родину полюбившихся джигитов. Тем, кто сдружился с горами, дарят они здоровье, силу, мужество. Тем, кто изучил их, несметные сокровища. Наверное, от дедов и прадедов унаследовал геолог Савлат Абаев ту удивительную способность распознавать в мертвом камне его живительную силу. И не только в горах Осетии, но и в Сибири, и на Урале помог лауреат Ленинской премии Абаев найти людям земные клады. Осень, пора урожайная.
Урожайной была и спортивная осень Берестона. В очень нелегкой борьбе орджоникидзевские спартаковцы завоевали путевку в высшую лигу отечественного футбола. Всегда остается в тружнике полей непреодолимое желание собственными руками сорвать первый колос, первую гроздь винограда, первый початок. Для Харитона Албегова это и семейный праздник. Отец, дочери, сын – члены одной бригады. Осень – наиболее напряженная пора в работе Ибисландского маисового комбината. Из многих союзных республик и краев поступает сюда новый урожай. Сотни тысяч тонн кукурузы перерабатывает комбинат в десятки ценнейших продуктов. Праздник хлеборобов, механизаторов, животноводов. В этом году он был особенно торжественным. На Всесоюзном съезде колхозников страна подводила итоги большого пути. В итогах труд и таких, как Яков Манаенко. От ВДНХ до маленьких районных, вот как это в Моздоке, демонстрировали колхозники свои успехи.
много ролей сыграл в своей жизни народный артист СССР Владимир Тхапсаев. Родина Шекспира признала его одним из лучших исполнителей роли Отелло. Драматическое искусство Осетии рождалось на его глазах. Сегодня он участник рождения и осетинской кинематографии. Напряженный день съемок, а вечером спектакль. Показывают Шекспира. Король Лир Тхапсаев. Wiener, ne jaartje te jaagde vertarens. O maafet darut garsa mij kanoi. A kak tarchon. O saman rawachtai dunje macham shirtak chijita. Sa. Kashutma. Pilikok badem pilikokkel. Zeggen, als vandaag shaviul der sherrauzistam. Zoet der rash der ta. شلت بعد الخاتن والتنسهم مرة زشكم فليتوي اوه كشوتما بيليكوك فالتاو إنجانك خشيش دبغنك بار تمختم دار نبشته. Этому первому осетинскому изданию всего 100 лет. В нем боль и страдания поэта о судьбе родного народа. Они несравнимы. Осетия вчера и сегодня. Как если бы гигантская историческая пропасть разделяла их, а не всего полвека. С каждым днем молодеет мой край. И даже старинные легенды звучат сегодня по-новому в любовном исполнении детей металлургов.
Откуда ты, молодость? Я-то всюду. Кем будешь ты миру, днем завтрашним буду. Мой Иристон, моя Осетия, твою историю пишут твои дети, твой завтрашний день.